Так, завели нашу ласточку Toyota Hilux. Нашу Toyota Hilux знаменитую. Вот завели. И вот пошли. Это пар идет. И вот пошли первые капли. Это для неверующих ребят. Водичка пошла. Вот мы дышим, даже сидим. Тут никаких проблем. На выходе кислородец. Водичка. Блин. Что зараза. Полотенце падает. Собака. Что ты, курва, падаешь? Ага. Так, извините, извиняюсь. Ну, как бы воду показать? Вот. Машинка работает. Ага, вот они капли. Да, вижу. Отсвечивает. Пошло. Вода уже там с выхлопной. Ребята, все по-честному. Все без брешешь. Дышим, это пар идет, пар. Вами дышу. Отлично. Водичка пошла. Вот как было в воду подсвечивает. Ага. Вот она, водичка пошла водичка. Все видно. Сейчас пойду погазую. Чтобы увидели. Сейчас пойдем погазуем. Еще температура там. Двигатель не прогрелся, но ничего. Сейчас. О, тут вообще. Вон оно все в воде. Все мокрое. Погазовали. Ай, какой запах идет. Пар, прям запах дышим. Как в бане, в парилке. Вот она водичка, ребята. Вот вся гадость, все выходит. Вон сколько воды аж вылетает. Вон аж ворота загрязнились. Так что все, ребята, без обмана. Кто понимает тему, смотрите. Добро пожаловать к сотрудничеству. Все, ребятки, всем удачи, всего хорошего. Все. Вот она, наша Тойотка. Все, давай.